Шестидневка в школах Белгород Днестровского отменяется. Перед началом учебного года чиновники говорили о том, что из-за нехватки денег и в связи с повышением цен на коммунальные услуги дети будут заниматься по субботам. Теперь успокаивают. Осенние и весенние каникулы не сокращаются. Остается пятидневный график обучения. Під час засідання підсумкової колегії Департаменту освіти і науки Одеської області було вирішено, було прийнято рішення не переходити на шестиденний ритм роботи. Ну, це напевно, оправдано, тому що сьогодні да, є питання про забезпечення і енергоресурсами, і теплом і так далі. Поки що проблем якихось таких ми не бачимо, але буде була б велика проблема, якби ми сьогодні дітей шестирічного віку. И в школу, их навантаження ОГОГО посадили лише на шестый день навчання. Мест в садиках и школах хватило всем, рассказывают педагоги. Несмотря на то, что прибыло много вынужденных переселенцев. В школы Одесской области пошло почти 3000 учеников. Около 200 малышей зачислены в детские садики. Еще более полторы тысячи студентов из востока Украины. В учебные заведения Белгороднестровского и Сергеевки тоже приняли десятки детей. 190 Дітей у нас сидить тільки в Сергіївці. Цифра уточняється: 60, 44, 58 дітей на п'ятницю були в 11 школі. В п'ятницю ми із автодорожника забрали ще п'ять дітей, які знаходяться під опікою на базу 11 школи. Всіх у нас сьогодні 193 плюс-мінус. І сьогодні цифра теж поміняється, тому що діти йдуть щодня. Согласно новым учебным программам, в школах увеличили количество часов таких предметов, как языки национальных меньшинств, а также защита отечества и медико-санитарная подготовка. У нас это русская мова только. Да, и мы внесли соответствующие изменения до навчальных планы, потому что они были у нас уже в червне месяце складаны. И вот э, после получения новых документов у нас э, первая школа, 11 за русской мовой научной. А вот шестиклассники пока так и не получили новые учебники и пользуются устаревшими. Правда, в городском отделе образования рассказали, что книжки уже напечатаны и в конце сентября поступят в школы. В областном департаменте образования и науки за неимением печатных аналогов предлагают скачать электронные версии учебников. Денежные взносы, фонд школы, класса и тому подобное – неотъемлемый атрибут учебных заведений. Начальник департамента образования и науки Одесской облгосадминистрации на брифинге, посвященном началу учебного года, объяснила, любая денежная помощь должна быть добровольной, а всеми финансовыми вопросами занимаются родительские комитеты. Есть родительский комитет. И к деньгам или к финансам, которые перечисляют родители, Никакого отношения школа не должна иметь. Мало того, это не должно быть обязаловкой. Кто из родителей может, хочет, да. В случае каких-либо недоразумений, а также за дополнительными разъяснениями, можно обращаться на горячую телефонную линию или позвонить по номеру телефона доверия. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Висорабе Тв.